Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Давайте сегодня вместе рассмотрим чашечку на самые скорые события, которые уже стоят на вашем пороге. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. Мои дорогие, я начинаю. Вам, как всегда, большое спасибо за вашу поддержку, за просмотр, за комментарий, за лайк, за подписку. За все большое спасибо. Итак, у вас человек, и перед этим человеком гора прорисовалась. Этот человек вам может быть чаша внутри, эмоционально не совсем приятен. Гора осталась позади. Вы будете как будто бы преодолевать неприязнь, либо преодолевать неприятие какому-то человеку в ближайшее время. Или момент, ситуация, которая у вас вызывала неприязнь относительно кого-то, рассосется, останется позади, за спиной. Так, по событиям прошлого. У вас могла произойти потеря в прошлом, опустело что-то. И это связано по колесу либо средства какого-то передвижения, я не знаю, там автомобиль или велосипед, у кого что, либо в принципе из сферы передвижения какого-то некого. Что-то меньше стало, уменьшилось, либо потеряли что-то. Еще одна утрата произошла, и все было хорошо. Здесь радость. Но вы смотрите на опустевшую сторону, и здесь человек выгибается. В прошлом могла какая-то неожиданная потеря произойти на фоне счастья. Все было хорошо, или радость присутствовала. БКВР перевернулась. И потеря либо утрата, это связано была с ложью, либо каким-то предательством в прошлом. У вас вообще опять из полного состояния в тонкое в прошлом, либо вообще в трех сферах что-то уменьшилось, либо действительно какая-то череда потерь произошла в прошлом. И здесь она связана с потерей уверенности в себе, либо оптимизма. Стало меньше оптимизма. Радость перевернута в таком ключе. Тем не менее, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог ступает. У вас основная сцена. В двух сферах, либо две вещи какие-то будут из окончания перетекать в новое начало, новое начинание. Окончание ведет, два крестика, раз и два. Окончание ведет в начало, либо один цикл опять завершается, и новому дает начало в таком ключе. У вас вообще здесь реализация мечты на пороге. Победа, реализация мечты. Вы наполнены. На фоне темноты у вас радость, либо это, знаете, череда каких-то в прошлом событий, не очень благополучных, не очень привлекательных, не очень желанных. И на фоне них, как опять же блюдечко показала, либо потеря, либо уменьшение чего-то в негативном смысле. И сейчас на фоне них будет счастье и радость. Либо это какой-то предрассветный час, который рассекается, уничтожается лучом света радости. Будете очень много о чем-то думать. Руки сложили. Здесь опять же мечта. Рядом с мечтой прорисовались вы в медитативной позе. Вы можете в прямом смысле визуализировать что-то, привлекать что-то в свою жизнь словами, мыслями и так далее. Либо это медитация в таком ключе. В отношениях, предложения вам. Дело касается взаимоотношений между вами и каким-то человеком, либо между людьми. Но здесь уровень выше поднимается. Если вдруг вы, например, встречаетесь, вам может поступить предложение, кольцо опять же, либо съехаться вместе жить. И это меняет жизнь. Опять руна перемена жизни, она так часто в чашках и в воске у меня выглядывает, вырисовывается. Здесь предложение перевести, например, отношения на какой-то другой уровень, на новый уровень. Если встречаетесь, то съехаться вместе. Если съехались и живете вместе, например, о создании семьи предложения.
Вот это либо в очень близком вашем кругу происходит, вот буквально рядом-рядом, либо это к вам предложение. Кто-то будет начинать. Дело касается, якорь пририсовался, выбиваться из тьмы. Дело касается вот опять познания, знания, либо обучения, либо информации, найти ключ, найти ответ на какие-то вопросы. У вас будет либо сфера деятельности, связана работы по якорю, связана с каким-то новшеством, с какими-то открытиями, с новаторством даже где-то, может быть, изобретение какое-то делается. Или вы находите способ, как к ответу прийти быстрее, очень много ключей, или очень много вопросов, на которые вы быстро пытаетесь найти ответы. Какое-то здесь даже лесное новшество есть. Вам повезло открыть что-то впервые. Вот вы что-то как будто бы первый или первое изобретаете. Не обязательно быть научным сотрудником, я не знаю, заниматься открытиями и так далее. Вы в своей деятельности просто какой-то, может быть, алгоритм верно находите в таком ключе. Так, дерево прорисовалось, глаз вы закрываете. Будьте внимательны к своему зрению, глазам и так далее. Внимание вообще на зрение. Может быть, стоит проверить зрение в ближайшем будущем. В своем. Здесь сфера дома, освещается что-то. Свет. Не знаю, как это связано с зимой, но у вас дома в прямом смысле может появиться что-то светлое. Я не знаю, может быть, вы осветляете, прошу прощения, стены, либо освещаете, не знаю, территорию дома, либо постирали шторы, либо открыли окна. Но здесь появление света, солнца в доме, в том месте, где вы живете, где вы обитаете, крыша. Или кто-то вообще в доме может появиться, кто согревает всех, либо собирает всех вместе и объединяет всех своим теплом. Вы и какой-то второй человек. Я не знаю, как распределены здесь роли, но здесь, смотрите, с одной стороны эгоистичность, наваливается фигура, с другой стороны неуверенность в себе. Амплуа взаимоотношений может быть таким образом. Кто-то не уверен, и кто-то на фоне этой неуверенности занимает пространство собой, своим эгоизмом. Кто-то к вам придет в дом, и это будет важный гость, которого необходимо будет почтить, либо уважить. Путь в дом. Давайте смотреть по брючку. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, что на ваш порог уже ступает. Кто и что? Какие события, какие ситуации, какие люди? Вы ждете сообщения, но это сообщение заставляет себя ждать. Здесь вдвоем с каким-то человеком вырисовались. Кому-то вы либо рассказали, либо от этого этот человек тоже от этого сообщения каким-то образом зависит. Посылка, сообщение, птица иллюзорно немножко мягко прорисовалась. Уже замерли в ожидании, вдвоем на горе стоите. Но сообщение ожидается сейчас, но постоянно либо отодвигается, либо просто ожидание затянулось. Письма, известия, сообщения. Вас ждет получение, опять же, от чего-то связанного с известием и от сферы здравоохранения, либо от человека-врача, или, например, врачебный рецепт на какое-то лекарство получите. Вот если в прошлом на блюдечке кофейная гуща показала потерю, связанную с чем-то из области автомобилей, передвижения и так далее, то сейчас все будет с передвижением, либо с автомобилем хорошо. Переворот ситуации в этой сфере. Либо починка, например, автомобиля, если был какой-то момент упущен, потерян, испорчен.
И я не сказала, это сообщение, либо сообщение, которое ожидается, оно должно принести какой-то успех, победу, ожидание очень позитивного чего-то от этой информации. 2, 5, В буква, победа. Где-то еще 5 видела. Ладно, чуть позже. Вот здесь 9 тянется из самого основания. Это письмо, либо это известие может олицетворять, ознаменовывать результат чего-то, результат какого-то процесса тянущегося. Человек подвис на молоточке, касается какого-то решения. Кто-то никак не примет решение в вашем окружении. Здесь на ребенка человек похож. Либо инфантилизм принимает, либо ребенок в прямом смысле ваш или дети ваши. У вас на какой-то момент может ощущение быть, что никаких идей в голову не приходит. Голова и есть что-то забороняющее, барьер ставящее. Хлопоты, опять же, могут быть вызваны либо вашим начинанием, но здесь очень четко ребенок прорисовался, поэтому я скажу для тех, у кого есть дети или ребенок, хлопоты в сфере детей, ребенка и так далее, которые быстро вы решите, уже на просвете буква В высвечивается. Человек, который объединяет несколько людей. Может быть, вы идете на какое-то мероприятие или событие, где будет ведущий. Вот здесь человек в центре прорисовался, который объединяет людей. Я не знаю, в игры, в танцы, в песни или просто своими словами, своей речью. Итак, мои дорогие, вот такая чашечка прорисовалась. Как всегда, вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только внутри этой кофейной гущи. В вашей жизни сегодня и всегда проиграется только свет, только мир, только счастье, только любовь, только здоровье, только благополучие. Всем роскошного дня, пусть у вас все получается. Всем до встречи и пока-пока.